Всем привет! С вами я. И, и голуби, и уточки, и вот такие люди плавают на лодках, каяки. Сегодня у нас будет дождь. Уже оборудовали полностью вот этот пляж. Оставили буйки, такие желтые периметру чтобы туда не заплывать потому что за ними будут плавать разные лодки катеры квадроциклы о, не, мотоц... водные мотоциклы сейчас там плавают люди какие-то соревнования тренировки прикольно так вот, сзади чувак в правильную сторону направляет лодку красная и они поплыли куда-то дальше венецианский мост некоторые люди даже загорают сейчас 17 градусов тепла на улице. Но уже со следующей недели будет 27. И можно будет спокойно загорать и купаться. И делать все, что захочешь на этом пляже. А пока прохладно, я сижу в курточке. можно выпить кофе, покушать, послушать вашу музыку. И можно спуститься на Канаде. Нужно перелететь через вот эту речку. Через вот та река небольшая, и через нее можно перелететь. Прикольный такой аттракцион 50 гривен. Где играют в волейбол Там также плывут на каяках Чуваки волны, мама с ребеночком играет, строит какой-то замок. проверяют, заводят, делают какой-то плановый ТО. Кабинки переодеваться, не мусорить написано здесь, должна уже течь вода с этого краника. Шезлонги в аренду можно будет брать, когда будет тепло, цветочки а не тушитель. Ну, то есть старенькое все, но рабочее, как бы там не было. Там летом пишут, какая температура воды и какая температура воздуха. Много мусорных лаков, это удобно. И так должно быть. В этих краниках можно мыть себе ноги. Когда вы выходите из пляжа, чтобы не были грязными ноги. Есть правила поведения. И это у нас детский пляж. Он самый... Находится ближе к метро. Там у нас для инвалидов. На той стороне уже для молодежи и так далее. Также здесь можно набрать себе воды питьевой. Это тоже очень удобно. Набрать себе бутылку, бутыль, куда угодно. И пить себе на здоровье. Вы сегодня чистили вот это дерево, видите? Оно такое симпатичное. А вот эти веточки находятся уже в мусорном баке. Также здесь много мусорников. Такая мини церковь. Краны стоят только с той стороны. Там есть такой датчик, если вы подходите, хотите набрать воду, он вода включается. Если вы, ну, если там минуты две никого нету, вода отключается. Вот такая система экономия. Ну и все, я иду за водой. Еще покажу вот этот такую клумбу. Там уже покосили травку. И все. Ладно, пока-пока.